Крупозная пневмония – это воспалительно-аллергическое заболевание, для которого характерно уплотнение одной или нескольких долей легкого и образование в альвеолах патологического эксудата, вследствие чего нарушается процесс газообмена. В случае несвоевременной диагностики, развитие тяжелых осложнений крупозной пневмонии, особенно у иммунокомпрометированных лиц и пациентов, страдающих алкоголизмом, возможен летальный исход. Легкие парный орган дыхания расположены в левой и правой половине грудной полости, ограничивая комплекс органов средостения. Правое легкое состоит из 3 долей, а левое из 2. Каждая из долей легкого, в свою очередь, образована сегментами. Легочная ткань внутри сегментов состоит из пирамидальных долек, в вершину которых входит бронх, образующий в ней последовательным делением 18-20 концевых бронхиол, заканчивающихся ацинусом. Ацинус состоит из респираторных бронхиол, делящихся на альвеолярные ходы, их стенки усеяны альвеолами, в которых происходит газообмен между атмосферным воздухом и кровью. Крупозное воспаление может захватывать как отдельные сегменты легкого, так и всю долю, а иногда и легкое полностью. Причины и факторы риска. Возбудителями крупозной пневмонии выступают пневмококки ай-яй и В-типов, стафилококки, стрептококки, кишечная палочка и клепсиелы. Вы можете задать бесплатный вопрос врачу. Ссылка в описании.